Дачан каналу Кіровоград. Мене звати Лілія Кочерга, і це програма у народному стилі. З героїною сьогоднішнього випуску Раїсою Корсон Ми вже мали приємність спілкуватися, навіть гостювали у неї в оселі, де господиня демонструвала своє уміння у приготуванні національних страв. Сьогодні Раїса Іванівна запросила нас на відкриття власної виставки, де проявить себе як талановита майстриня. Нашу знімальну групу запрошено на справжнє свято краси і творчості до Кіровоградської бібліотеки філії номер 15 що на селищі Гірничому. Цього разу у нас презентується виставка курсундраїси Іванівни, яка приурочена до 75-річчя заснування Кіровоградської області. Цей рік у нас присвячений повністю. Кіровоградській області тому ми розпочали цикл у нашій бібліотечній світлиці і будемо виставляти роботи майстрів Кіровоградщини, які своїми руками творять такі чудові картини. Творчість нашої героїні досить багатогранна: барвисті вишивки гладдю, різноманітні ляльки-мотанки, мережевні серветки, картини з мушель та риб'ячих кісток. Це вже третя виставка Раїси Іванівни. І щоразу море позитиву, посмішок і гарних вражень. Это уже моя третья выставка. Первая у меня была в 2009 году в библиотеке Чижевского. В 2012 году была обширная выставка в Краеведческом музее. И вот третья выставка моя вот в этой библиотеке. Я очень хотела сделать эту выставку, потому что здесь рабочий поселок, здесь живут шахтеры, здесь живут люди, которые не всегда могут поехать, посмотреть. Наш клуб «Елисаветградский звезд. Каждый месяц какая-то маэстриня здесь делает выставку. Вот пришел мой черед, как говорится, моя очередь. Я хотела показать все, что я умею делать. Средь робит маэстриней чельное место займают вышитие серветки. Пани Раиса говорит, что с их допомогою буквально за мить сменю я выгляд своей осели, а с ним и свой настрей. Я обожаю эти салфетки, я их так люблю. А Почему я их люблю? Потому что они веселят мой быт вот я, когда начинаю, значит, немножечко думаю, вот такое получается вдохновение, думаю, ах, наведу порядок заново. И вот тогда я меняю свои салфетки, как будто у меня прям новая жизнь, и мне интересно, все такое новенькое, светленькое. Помиловаться экспозицией и підтримати майстриню уже своим талантом до библиотеки съехались местные выполнители украинской песни. no Шли с ягнятком, На захоплення, яке радує і надихає Раїсу Іванівну, виготовлення ляльок-мотанок прадавніх сакральних оберегів нашого народу. У нас раз в місяць в бібліотекі Чижевського Кривенка людмила Івановна, веде нам как мастер-класи. І от я так увліклася цими куклами я. Вот они прямо живут вместе со мной. Я их так люблю, прям как мои дети. Вот смотрите, какая красивая куколка счастья. Я обожаю эти куколки, вот эти счастья. Вот настолько они маленькие, красивые, нежные. Вот когда я ее делаю, мне кажется, только глядя на нее, радость уже происходит. Вот уже какое-то счастье, наслаждение испытываешь. Я очень люблю. А вот я сделала новые куклы сегодня. Ой, в этот раз. Из ниток. Вот я хотела показать вот эту мулаточку. Вот, она сделана из ниток. Тоже у меня были только темные ниточки сделала. И сделала вот эту красную шапочку. Вот она к бабушке идет, как бы новогодняя такая, несет ей яйца, покушает. Тоже сделала с ниточек, тоже очень красивый куклы. С Мотанка мала справжней магической властивости. До ее створения треба подходить дуже відповідально, Адже саме майстриня закладає в неї потрібну энергетику. Прежде чем делать куклы, я, знаете, я сама себя, во-первых, приведу в порядок, я скупаюсь, я прочитаю молитву, я сяду и начинаю делать, что у меня есть настроение. Вот, например, смотрите, вот эта кукла очень эффектная, она называется «На встречу». Это тех, кто был замужем и больше не может встретить, или э, только собирается встретить. Она вот сделана вот этими вот... Э как их, кашне называется. И вот когда, например, девушка сядет, или женщина и говорит, вот настает у нее такое отчаяние. Она возьмет эту куклу и скажет: помоги мне. Я когда ее делаю, я говорю: помоги этой женщине, помоги. Видимо, она уже засиделась или что-то. Дай ей доброго человека, чтобы жили вдвоем, чтобы была рада, чтобы были детки. И вот тогда я, когда дарю и говорю, берите за кашне вот так, и говорите, я хочу мужа доброго друга хотя бы. Я хочу, чтобы он ко мне хорошо относился, чтобы он меня любил. В общем, все желания, которые она э, и от нее исходят, чтобы она говорила с этой куклой. Вот поверьте, я вот сколько делала, помогает. Если верить, и делает это хороший человек, с добрым сердцем, с любовью, свою энергетику, это желание, эти куклы работают и помогают. На моє запитання, чи таким чином майстриня привабила свого чоловіка, Радиса Іванівна тільки сміється. Адже у їхніх стосунках є лише магія кохання та взаємодопомоги. Ходили Ні, тогда я куклы не делала. Мы со своим человеком уже 51 год в этом году нам исполняется, как мы живем. Мы вместе в школе учились, в одном классе учились, в одной школе. Вот. И вот так как-то молодые были. Тогда мы не искали ни богатых, ни каких-то. Со школьной скамьи дружили, так и остались. За 50 лет много кое-чего было, но я очень рада, что мы сохранили брак, что мы живем вместе, мы сейчас так нужны друг другу. Помогаем, радуемся, детки, внуки у нас. Это мой тыл, это моя надежда и опора. Если бы не мой муж, я бы, конечно, бы не была тем... Кто я, я считаю, что я личность состоявшийся, что я мастер своего дела. Володя, он помогает, он готовит, он старается. И первый, конечно, ценитель. Вот я вышу салфеточку и приношу. Ему говорю, ну как? Посмотрит, голова покивает. Хорошо. Нравится ему. А что-то и не нравится. Он иногда говорит, что ты вот это вот сделала здесь, что-то не так высказывает. Зверніть увагу на те, який гарний вигляд має наша героїня. Вишивка одягу собі своїм рідним та й просто на замовлення. Один з багатьох талантів Раїси Корсун. Коли я вже почала вишивати і приїхала на Україну, я першу вийшла вот цю рубашку. Вот і назнається в українських матців, не немного. Я вот не люблю, когда много немножко, ну, как я бы сказала, аляписта. У меня свой вкус немножечко, я вот немножко ее так вот вышила. Я ее обожаю, когда я когда иду в город, на меня все смотрят. Вот понимаете, я в ней могу и на выставку сходить, и просто на рынок одеть. И вот тогда мне говорят, какая у вас красивая рубашка, а я такая довольная. Я кофты не только себе вышивала, я кофты вышивала и на заказ. Вот понимаете, иногда приходят и говорят, выши мне маки. У самой такая большая грудь, большая женщина, ну, наша украинка, и тогда я ей объясняю, нельзя вам маки делать, хотя это можно мелкие, можно, да, и я тогда предлагаю свой рисунок. Вам нужно вот так, вот так со мной соглашается, понимаете? И потом вот, если женщина высокая, значит ей нужно э, так, сделать так рисунок, чтобы не показать, или полная, значит нужно уменьшить рисунок, чтобы сократить и красиво выразить. Ну, вот так вот я вот работаю с кофточками, делаю очень хорошо. Многим я вышила. Поряд з вишитими сорочками ваблять око картини з морських багатств, що просто дихають спогадами про літо. Я коли познайомилася з Сілісовєтградським узвозом, я побачила там, у нас є одна майстриня Ема Сергеєвна, вона робить картини з ракушок. Я коли їх побачила, ви знаєте, я Они мне так понравились, так понравились. У меня, конечно, нет ракушек таких хороших, как у нее, потому что я даже сама привозила и я ей отдавала. Я не думала, что я когда-то возьмусь. А потом, вы знаете, один раз взяла вот эту вот маленькую картину, я вышла, сделала три ракушки и семечки. Знаете, это семечки с лимона. И получилось как веточка мимозы. И вот когда я ее сделала. У меня почему-то сразу вот пошло мышление работать. А вот это вот, а может, вот так сделать вторую картину? Сделала вот это. Не было много ракушек, сделала мало, настолько, насколько можно. И потом... Конечно, я сделала больше, я, у меня у детей много этих работ. Вот эту картину верхнюю я называю «Лужок», потому что на ней, знаете, вот выражены там э, боже, коровки, потом как бы цветочки, травка. Ну вот села, повыкладывала, повыкладывала, думаю, вот так вот сделаю, вот так сделаю. И вот рождается картина. Три цари, вы пришли, Далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога, правдивого, спречистого. Зважаючи на те, що в нашому регіоні дуже розповсюджена вишивка хрестиком, Раїса Іванівна надає перевагу вишивці гладдю. На її думку, таким чином можна краще передати картинку, яка народилася в твоїй уяві. У нас много вишивають тут крестиком. А я вишиваю гладью. Крестиком я навчилася з ними вишивати. Мені дуже, дуже подобається крестиком, є дуже достойні роботи. Но крестик його не срівниш з гладью. Потому що, знаєте, гладью. Можно многое выразить. Вот крестиком так не выразишь, допустим, заворачивание листа или там вот опавший, допустим, лепесток какой-то. Так не выразишь, как выразишь гладью. Вот даже бабочку, если вышивать. Вот понимаете? сам, своя фантазия работает. Вот у меня здесь на будике бабочка есть. Вот я эту бабочку, одну бабочку, я целый день вышивала. Как с утра начала, так до вечера. Потому что мне надо было аккуратно с обоих сторон, правильно, чтобы все совпало. Ніби мальовані голкою, закохані пари, пейзажі, яскраві квіти, метелики, комахи, залежно від настрою, майстриня створює сюжети своїх картин. Это зависит, наверное, от настроения, от времени года даже. Вот зимой хочется что-то яркое вышить. Я вообще люблю яркое. Я в Узбекистане выросла, там солнце яркое, люди ярко одеты. Вы же сами знаете, вот даже когда солнышко выходит, сразу что-то дома хочется делать, уже подъем энергии. Вот поэтому, я думаю, что от времени года тоже много зависит желание вышить и что-то делать. Такие заходы, впевнена Раиса Корсун. Просто майстрам мастерам якого ривня адже за допомогою персональной выставки творчая людина имеет возможность самовыразиться, показать друзьям и знакомым все свои таланты. Во-первых, это авторитетно, мне кажется, для меня, как для мастерини. Это очень большое счастье, когда приглашают тебя, знают как майстриню. Мне хочется выразить, мне хочется показать все, на что я умею. Конечно, это волнительно очень, потому что нужно правильно тоже организовать, чтобы тематика какая-то была, составить тематическое, выложить эти работы правильно, чтобы люди посмотрели как-то. И вообще, я считаю, что я выражаю свою суть. Чем я занимаюсь, что я люблю. И когда приглашают, я очень довольна, потому что меня знают, мои работы хотят посмотреть, как, чем я умею. Тому я дуже довольна задоволеними лишились і всі присутні на святі. Скільки теплих слів почула на свою адресу наша героїня від організаторів і гостей виставки? А якою щемливою видалась заключна пісня? Все це говорить тільки про одне відкриття експозиції вдалося. І якщо такі дійства наші земляки будуть організовувати частіше, будні кіровограда аж ніяк не будуть сірими. Te tawa te належним чином оцінили талант нашої майстрині, адже такі вироби не тільки прикрашають оселю, а й окрилюють душу, піднімають настрій. Це була програма у народному стилі. Зустрінемося вже наступних вихідних.